Еще, ну, с экономической точки зрения, я бы хотел дать объяснение, потому что я все экономист, инвестор здесь в Украине, то действительно позиция России за последние 2-3 месяца очень сильно поменялась. Да? Из-за того, что цены на нефть 2-3 месяца назад были еще 50 долларов, сейчас они, кстати, не 40, а уже 30 долларов. На этой неделе они падали даже до 26-27 долларов, а Россия продает нефть марки Юрлс, которая торгуется где-то с дисконтом 2 доллара, поэтому российская нефть на этой неделе падала ниже 25 долларов. При цене российской нефти 15 долларов доходы бюджета России от налогов и акцизов на нефть являются ноль. Да? Поэтому Россия сейчас находится в очень тяжелом состоянии. При таких ценах на нефть они теряют все эти резервные фонды, не резервные нацбанка, а резервы бюджета у них дефицит бюджета в этом году может быть существенно за 6% ВВП, это в два раза выше, чем в Украине в текущее время. У них, конечно, есть еще подушка, но она может быть полностью исчерпана. Реальные доходы населения там в прошлом году упали на 10%. И это падение очень сильно ускоряется сейчас за последние 3-4 месяца. Поэтому я бы вот это заявление Керри, которое он действительно сегодня сделал, оно в западных медиа проходило еще после обеда, я его расцениваю как такую морковку, которую он показывает России, если вы будете выполнять Минск полностью, ну, включая контроля, передачу контроля над границей Украине, то вы можете добиться снятия санкций, потому что для России, ну, Нефть, наверное, не поднимется в ближайшее время, да, все предполагают, что в ближайшие пять лет, но ну, рынок фьючерсов на нефть, которая торгуется на пять лет вперед, предполагает, что цены на нефть будут ниже 50 долларов в ближайшие пять лет, что, конечно, очень хорошо для Украины, плохо для России, эм, то, как минимум, снятие санкций в течение этого года для России может не, немножко ослабить вот этот экономический удар, поэтому мне все-таки кажется, что здесь Украине может... Э, получиться, ну, получается такой шанс вернуть себе контроль над этим над Донбассом, да, хотя экономически для Украины это тоже будет тяжело, э, этот Донбасс э, восстанавливать, это надо иметь в виду.